Это спуск к морю, так называемая кафешка была и есть вдоль моря. 14-11 батареи. Мы сейчас будем очень быстро лететь Берите ваши зубы. и впиляемся в Бога. А сами окажемся у моря. Вместо уголя. Чистота, салон здоровья. Так, что-то крутенько здесь. Давай, наверное, Здесь пешочком наш велосипед пойдем. не сможем. Какая красота. Красотища. Это чей-то дом, да? Да, детский садик. Детский садик? Угу. Шутка.